Всех приветствую. В работе Camry 50 2012 года, мотор 2,5, 2 ARFE, пробег примерный 150 тысяч километров. Почему примерно? Потому что клиент сам не знает точный пробег. Причина обращения – посторонний звук в моторном отсеке. Это видео от клиента. А это уже наше видео. Включайте! Выключайте! Такой звук издают балансировочные валы, поэтому если вы у себя услышите такой звук, вы его узнаете. Что нужно сделать для того, чтобы проявился этот звук? Автомобиль должен быть прогрет до рабочей температуры, держим тормоз и включаем драйв. Уже в этом режиме может проявляться посторонний звук. Если ж он не проявляется, можно включить еще кондиционер. Если он не проявляется, значит, в принципе, у вас балансиры в порядке. И какие еще есть симптомы, что у вас на подходе уже балансиры? Это когда вы держите тормоз, допустим, на светофоре, стоите в драйве, и есть некая такая вибрация, да? То есть это говорит о том, что уже в скором времени у вас появится этот звук. Все, ребят, всем удачи, пока.